Про домашнее насильство и про то, как от него защититься, мы поговорим с Евстианиной Володимировной Прокофьевой, представником громадской организации Черкасский женский центр. Витая Вас. Добрый вечер. Наша организация, Черкасский женский центр, это общественная организация или, другими словами, неприбыльная. Была она основана в 1994 году. Ее учредителями являлись и являются женщины-журналистки, которые которые, мы можем сказать, занимали и занимают неравнодушную позицию к жизни нашего общества. Наш центр называется Черкасский женский центр. Это значит, что в первую очередь он создавался для помощи женщинам. Но э, мы можем сказать, что э, все, что происходит у нас в женском центре, вся работа, которую мы готовим и планируем, она рассчитана на все население. Мы не отказываем в помощи никому. К нам обращается. ни мужчинам, ни детям. Расскажите, чи часто до вас звертаються жінки, которые потерпают от домашнего насилия? А, уже больше 10 лет мы занимаемся профилактикой такой проблемы, как домашнее насилие. Поэтому, конечно, к нам обращаются и те люди, которые попали в такую непростую ситуацию, которые страдают от этой проблемы. Я намеренно не говорю, что к нам обращаются женщины, которые страдают от домашнего насилия, потому что очень важно чтобы люди знали, что домашнее насилие – это не проблема только женщин, которые являются жертвами. Насилию может подвергаться любой человек, независимо от его возраста и от его пола. Расскажите, как сама жертвам насильства в семье допомагает ваша организация? Наша организация предоставляет психологическую, целую службу психологической поддержки населения, женщин, мужчин, детей, независимо от того, с какой проблемой они приходят, и в том числе и с проблемой домашнего насилия. Поэтому любой человек, который к нам обращается, может получить такую помощь, как индивидуальная психологическая консультация, а также может принять участие в группах Психологического направления, которые постоянно проводятся в нашем женском центре, кроме такой специфической помощи психологической, у нас есть много других групп и мероприятий, встреч, которые проходят в нашем женском центре. И с первого взгляда может показаться, что они ну, не связаны с проблемой домашнего насилия. Тем не менее. Даже тем фактом, что существует такое место, в которое человек может прийти и провести там некоторое время в доброжелательной, безопасной обстановке, расслабиться, получить поддержку, получить одобрение, это на самом деле очень важно и много, потому что те люди, которые находятся в ситуации домашнего насилия, постоянно живут в стрессовой ситуации, что не может не сказываться на их здоровье. Поэтому для них чрезвычайно важно знать, что хотя бы час в день, возможно, они могут провести вместе, где им не нужно, там, где им не нужно напрягаться, где им не нужно постоянно опасаться за свою жизнь, где э, обстановка доброжелательная и поддерживающая, чтобы они могли набраться сил для того, чтобы продолжать свою жизнь и делать правильный выбор. Я с радостью могу сказать, что на сегодняшний день наблюдается прогресс в решении проблемы домашнего насилия, в помощи людям, попавшим в такую ситуацию. Когда мы начинали больше десяти лет назад, мы чувствовали себя, знаете, как один воин в поле. И это было достаточно сложно, потому что когда сталкиваешься с людской болью и понимаешь, что не можешь помочь полностью и возможности твои ограничены, это очень нелегко. Прогрессом я могу назвать то, что на сегодняшний день наше государство подключается к решению этой проблемы признает, что такая проблема в обществе есть. На сегодняшний день существуют государственные программы по профилактике домашнего насилия и по помощи жертвам домашнего насилия. Более того, на сегодняшний день проводится работа по созданию программы работы с агрессором, чего раньше в нашей стране не было. Домашнее насилие в нашей стране на сегодняшний день считается преступлением, и за него предусматривается уголовная ответственность. Это я могу назвать прогрессом, и это меня очень радует. И на самом кинете ваши порады женщинам, которые потерпают от домашнего насилия? Я знаю про домашнее насилие одно, что это преступление, я знаю про домашнее насилие, что ни один человек в мире, что бы он ни делал, какой бы он ни был, не заслуживает, не заслуживает домашнего насилия, не заслуживает насилия. И я знаю то, что у любого человека, в какую сложную бы ситуацию он ни попал, у любой женщины, которая находится в ситуации домашнего насилия, над которой совершается насилие, у вас всегда есть выбор. Вы можете терпеть это если считаете, что так лучше, а можете обратиться за помощью. На сегодняшний день есть организации и люди, которые готовы вам помогать. Я могу сказать наш телефон. Если вы позвоните по нашему телефону, вас всегда выслушают и всегда посоветуют, к кому, куда вы можете обратиться и какую помощь получить. Телефон нашей организации 35 20 57. Дякую, все зрозуміло. Дякую, що знайшли час та завітали до нас у студії. Дякую вам за увагу. Нагадаю, гостем Віка новин була Тетяна Прокоф'єва, представник організації Черкаський жіночий центр.